Найкращі виконавці країни 1 червня на 1+,1. я многим об'язан собственно, собственної и за музикальне успіхання за. За воспоминания, те же за все остальное. Вот. И я чувствую, что в моих руках, когда я вот, -вот сегодня сейчас репетировал, что в моих руках глыба, и я вижу, как э, даже дирижерская палочка в виде этой песни, э, которая. которая управляет целой массой таких же воспитанных на этой музыке людей. Э, я просто представляю, как они сегодня будут там, качать, как они будут. Петь, как они будут, ну, вот эта вот волна, которая пойдет от, от этой песни. Я да, говорю о том, что я хочу тоже быть отчасти каким-то ну не воспитателем, но там альтернативы какой-то, альтернативным взглядом масс на музыку. Иван Дорн, заспевая в пам'ять про Кузьму 1 червня на один плюс один.